Ну ладно, Горыныч, будет дуться. Не томи душу, Горыныч, рассказывай быстрее, что там с Киевом. Исчез под толщей воды, брешешь. Глядите, Киев! Ой, девоньки, грязь-то какая! Эй, кони! Иго-го! Странные какие-то. Показалось. Это ведь Цейнорское чудище послал. Мама! Так ты, выходит, знаешь, что за злодей Киев под воду спустил? Как найти сокровище морского царя? Чем меньше народу знает, где лежат наши деньги, тем больше их останется. Бум-бум-бум, потом ду-ду-ду-ду-ду-ду. И вдруг бабах! Это чё, хвост? А он шевелится? Ага. Мы появимся неожиданно и эффектно. Женюсь. Иго-го, товарищи! Может, хотите прийти? Могу билетик вам... Эй, вы что задумали?